Прибыла в Одессу банда из Амура. В банде были орки-шулера. Банда занималась темными делами и за ней следила губчика. Речь держала баба, звали ее Мурка. Хитрая и смелая была. Даже злые урки, те боялись Мурки, воровскую жизнь она вела. Мурка, ты мой муреночек, Мурка, ты мой котеночек, Мурка, Маруся Климова, прости любимого. Ох. Мурка! Прекрасно!